Я желаю Геннадию Хернесу даже, как бы, наверное, выздороветь, вот, и развивать город все-таки. Я желаю харьковскому мэру Геннадию Хернесу, чтобы у него здоровья побольше было. Вообще так держать, молодец. Я желаю Геннадию Хернесу здоровья и всего хорошего, чтобы город продолжал в том же русле. Я желаю Геннадию Хернесу, чтобы он встал на ноги и пробежал со мной марафон. А я желаю Геннадию Хернесу выздоровления, ума побольше, ну, честности, справедливости в сердце. Я хочу пожелать Геннадию Хернесу как можно больше задержаться на его посту. Я желаю Геннадию Хернесу здоровья. Хотел бы пожелать всего хорошего нашему мэру, поскольку он, как по мне, делает немало для нашего города, и наш город, слава богу, не участвует в действиях АТО, и, как по мне, это заслуги его в частности. Так что с Новым годом! Я желаю Геннадию Хернесу побольше здоровья, чтобы все у него получалось, и он дальше оставался таким же мэром, каким есть сейчас. Что харьковчане его любят, действительно много чего делается хорошего в Харькове, и, в частности, я ему очень благодарен. Так что с Новым годом вас, всего вам самого хорошего.